Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Лидия Григорьевна Пискун. Псевдоним Шали-Лисичка. Дары феи. Сказка. Сестры Шали и Полечка играли в городском парке. Скок-скок, прыг-прыг, догоню тебя я вмиг. Раз шажок, два шажок, убегай скорей, дружок. Прочла считалочку Шали. Поле, увертываясь от сестры, бросилась на утек по аллейке. Добежав до ближайшего деревца, девочка обняла его ствол и громко прокричала: «А вот и не догнала, я в домике!» Наигравшись, сестрички присели отдохнуть на скамейку. Напротив них на скамье сидела женщина. В руках она держала маленький сверток из газетной бумаги. Тяжело вздохнув, женщина принялась его разворачивать. «Шали!» — обратилась Поля к сестре. «Мне кажется, что эта женщина чем-то очень опечалена». «Возможно», — ответила Шали. «Расскажи мне сказку», — попросила Поля, весело болтая ножками. «Хорошо, слушай». В одном маленьком городке, от реки невдалеке, жила одинокая женщина. Ее муж умер, а деток они не нажили. Всего и было-то у нее в хозяйстве дом да дворик, под стрихой воробей, на крыльце кот Матвей. Воробей чик-чирик, кот Матвей мурлык-мурлык. Горевала женщина о том, что пустует ее дом. Нет в нем веселых шалунишек, непоседливых детишек. Как-то раз нашла женщина в городском парке на скамье маленький сверток из газетной бумаги. Развернула его, а там... «Ты мне рассказываешь сказку про эту женщину, которая на скамеечке сидит?» — спросила Поля. «Какая ты догадливая!» «Может быть, и о ней», — ответила Шали. «А что там в кулечке?» «А там 5 тыквенных семечек». Принесла женщина семена домой и посадила их в 5 цветочных горшочков, в каждый по семечке. Поставила горшочки на подоконник, поближе к солнышку, и стала ждать, что из этого получится. Женщина водицей земельку поливала, солнышко теплом земельку согревало. Дни шли, не ленились, и в неделю дни сложились. «Сколько в неделе дней?» — спросила Шали. 7, — ответила Поля. «Правильно!» Вскоре появился первый сеянец, а за ним 2 и 3, и 4 на расцвете. А вот 5 росток все никак взойти не мог. Но однажды поутру, пробивая кожуру, показался вдруг листочек. Это 5 был росточек. Когда взошел первый росточек, хозяюшка ликовала. Когда показался 2 росток, хозяюшка веселую песенку напевала. При появлении 3 стебелька женщина им долго любовалась. 4 побег пророс, в сердце радость ей принес. А когда показалось 5 растение, женщина вздохнула с умилением. «Ох, мое ты утешение!» «Шали, а росточки не увянут?» — спросила Поля. «Помнишь, мы посадили цветочки тоже в горшочке, и мой цветочек завял. Он увял потому, что я свой цветочек поливала, а ты зачастую свой поливать забывала». Время шло, бежало. Росточки дугами гнулись, вверх тянулись. Вскоре
они зацвели ароматными желтыми цветами. Потом завязались маленькие гладенькие зеленые тыковки. Горя тыквочки не знали, росли, подрастали, бочками желтели, пока не созрели. Выстроились на подоконнике в ряд, словно на парад, одна другой краше. Щечки оранжевые, пухленькие, сами глянцевые, кругленькие. Вы мои красавицы-доченьки, без единой червоточинки, и пригожи, и опрятны, и румяны, ароматны, восклицала хозяюшка, поглаживая тыквы. Как-то раз к женщине в гости зашла соседка. Женщина показала соседке растенице, приговаривая: «Полюбуйся на росточки, то мои родные дочки». «Ты сошла с ума, соседка! Это тыквы, а не детки», — ответила ей соседка. Вскоре все в городке об этой женщине говорили: «Ох, разнесчастная, в своем одиночестве умом тронулась, принимает тыквы за дочек». Однажды во сне услышала женщина звон колокольчика. То явилась к ней фея. Платье из хрупких соцветий фиалок, крылья трепещут в лунной пыльце, нежный румянец на юном лице, струйками льются волосы росы и колокольчик в изящной руке. Сказала фея женщине: «Славные у тебя выросли дочки. Я наделю каждую волшебным даром. Каждая из них может стать тем, кем захочет. Но взять этот дар можно только трудом и старанием. Много на свете призваний: поэты и музыканты, художники и артисты, портные и пекари, земледельцы и лекари. И у каждого свое любимое дело, по уму и сердцу». «Шали, а фея волшебница?» «Ну, конечно, как и все феи, наша фея волшебница. И к тому же она очень прелестна». Проснулась утром женщина, взглянула на подоконник, а там вместо тыковок сидят в цветочных горшочках 5 славных маленьких девочек-дочек и весело ножками болтают. «Эта фея превратила тыквочки в девочек!» — воскликнула Поли. «Да», — ответила Шали, — «ведь женщина мечтала о том, чтобы у нее были доченьки, а мечты всегда сбываются, если они о хорошем». Каждой девочке женщина дала имя, вспомнив, что испытала при появлении росточков на свет. Ликование – Лика, веселье – Веся, любовь – Люба, радость – Рада, утешение – Теша. Так в доме некогда одинокой женщины поселились ликование, веселье, любовь, радость и утешение. Лика синеглаза, светлолика, желтые кудри шелком вьются, алые губки в улыбке смеются. У Веси щечки румянцем горят, зеленые глазки задором блестят. Веся озорница, любит веселиться. У Любы-голубы руса коса, Люба-голуба всем хороша. Рада взору услада, кореглаза, стройна, голосок как струна. Утром Рада встает, песни Рада поет. Только Теша, Тешенька, красой не вышла, рыжеволоса да простенька, мала да тощенька, солнышком помечена, солнышком расцвечена, на щечках веснушки, на носике конопушки, но улыбчиво и приветливо, в сердце добро да жалость. Вот
так оно оказалось. Жители городка были изумлены, увидев эту женщину на празднике в окружении 5 дочерей. О чудо! Она так любила свои тыквы, называя их доченьками, что те ожили и превратились в девочек, восклицали люди. Девочки росли и подрастали, маме во всем помогали. Они брались за любую работу, и полы мели, и гусей пасли, и пряжу ткали, и на дудке играли. Да вот беда, до конца дела доводила только Теша. Старшие сестры, за что бы ни брались, все у них через пень-колоду получалось. Мало одного желания, надобно еще старания, а умение придет через день или через год. Чтобы многого добиться, надо много потрудиться, надо многому учиться. Старшие сестрицы ни трудиться, ни учиться не хотели вовсе. Сядет Лика за тетрадки. Все тетрадки в беспорядке. На словах так Лика бойко, а в тетрадке двойки, тройки, кляксы жирные, ляп-ляп, ворох скомканных бумаг. Написала кое-как. Все, готово, сойдет и так. Лика, тот, кто так уроки учит, только двойку и получит. До уроков нет мне дела, отвечает Лика смело. Веся пироги печет, тесто с потолка течет, и в муке кот Матвей от хвоста и до ушей. Ой, в печи огонь и жар, ой, горю, горю, пожар. Я добавлю ковш варенья, и готово угощенье. А пирог с горелой коркой, несъедобный, горький-горький. Генеральная уборка. В Радиной руке метелка, только это ненадолго. Ею пару раз махнет, пыль загонит под кровать и отправится гулять. Паучки в углах хохочут, пыль им носики щекочет. А Любава, словно пава, всех подружек обойдет, попусту болтает, время не считает. И не жди ее домой. Люба, ты куда? Постой! Лика, Веся, Люба, Рада, просто нету с вами слада. Ну нельзя же так лениться, вам пора перемениться, наставляет мама дочек. Вот так выросли цветочки. Но старшие дочери не слушали мать. Разоспались, разленились, всю работу на младшую сестру переложили, да еще и подтрунивают над ней. Ей, дурнушка-корявка, невзрачная козявка, принеси-ка нам ватрушки, подложи-ка нам подушки. На диване валяются, под боками мягкие подушки, уплетают сладкие ватрушки, а в руках у них смартфоны, в интернете пропадают, пальчиком экран листают. Детки, вам пора гулять, свежим воздухом дышать. Мама, мы играем дома, у нас все игры в телефонах. Теша не обижалась на сестер. Она любила их и во всем помогала. И свою работу сделает, и за сестрами доделает, переделает. А те и рады радехоньки. Много занятий старшие сестры перебрали, но так свой дар и не нашли. Долго наблюдала фея за своими крестницами, все надеялась, что дары, которые она им преподнесла при рождении, девочки смогут применить в жизни. Как-то раз девочки веселились на лужайке у речки. Рада песни распевала, Леся губки малевала. Люба и Лика хороводы водили, плясали, а Теша службу несла, на лужке козу пасла. Уморились старшие сестрицы. Тешка,
принеси испить водицы из крыницы ручейка, голубого родничка. Взяла Тешенька кувшин, пошла к роднику и зачерпнула ключевой водицы сестрицам напиться. Крестная фея, превратившись в маленькую стрекозу, присела на край кувшина и тихонько произнесла заклинание. Люба, Лика, Рада, Веся, струйками водица лейся, силой воды, силой земли, я заклинаю вас опять желтыми круглыми тыквами стать. И спели старшие сестры воды водицы, и в тот же миг превратились в тыквы-тыковицы. Лежат оранжевые тыквочки на лужайке, а в них играют солнечные зайки. Стебельки у тыковок длинненькие, листья шероховатые, зелено-синенькие. Вы, мои сестрички, попросили водички, и, спив водички, превратились вы в тыквы-тыковички. Горевала над тыквами Тешенька. Шали, а я не превращусь в тыковку? Спросила Поли. Что ты? Конечно, не превратишься. Ты ведь маме помогаешь. По утрам свою постельку заправляешь, за собой посуду убираешь. Ну, вот иногда вещи свои разбрасываешь. Улыбнувшись, ответила Шали. Я постараюсь исправиться, пообещала Поли. Вернулась Тешенька домой, а тыквы остались на лужайке. Каждый день на лужок, на высокий бережок Теша ходила, водицу сестрицам носила, водицей тыковки поила. Тешенька, сестрица, напои водицей, пить хотим, пить, просили сестрицы. Теша водичкой из ручья их поила. Тешенька, сестрица, солнце лучики палят, щечки наши, ой, горят. Теша закрывала тыковки листками и лопушками. Тешенька, сестрица, мышки нас грызут, нам покоя не дают. Теша прогоняла мышек прутиком-хворостинкой, смахивала с тыковок липкие пылинки, утренней росой тыковки умывала, щечки от слезок им утирала. Очень горевала женщина, что потеряла 4 дочерей, а Тешенька ее утешала, а время шло, бежало. Пришла как-то раз Теша на лужок, сестричек навестить, водичкой напоить, а сестры ей шепчут, листочками шелестят. Сестрица Тешенька, спасибо тебе за любовь и ласку. Забери синеву моих глазок, сказала синеокая Лика. Сестрица Тешенька, спасибо, что купала нас в утренних росах. Возьми мои русые косы, прошептала русоволосая Люба. Сестрица Тешенька, пусть будет тебе наградой мой звонкий голосок, промолвила Рада. Сестрица Тешенька, возьми румянец моих щечек, расцвети красой, как маков цветочек, промолвила Веся. Сестрицы, милые, ничего мне от вас не надо, были бы вы со мною рядом, ответила Теша. А слово не пустой звук, а слово силу волшебную имеет, особенно если оно от чистого сердца идет. Превратилась Тешенька в красавицу, синими, как небо, глазами, русыми, как пшеница, волосами, алыми, как утренняя заря, щечками, голосочком звонким, как ручеечек. Увидела это фея и сжалилась над сестрами. Пролетела она над тыковками маленькой стрекозкой, присаживаясь на каждую, и в тот же миг
обернулись тыквы обратно в девочек. То-то было всем радости. Всему старшие сестры научились: и платья шить, и песни петь, и пироги печь, и больного на ноги поднять, и грустного развеселить, и в школе отличные оценки получить. Тут и сказки конец, сказала Шали. А теперь нам пора домой. Шали и Поли вернулись домой. «Мама, я хочу тыквенные кашки!» — с порога закричала Поли. Мама приготовила вкусную тыквенную кашу, напекла пирогов и пышек, а Шали и Поли ей помогали. Славное было угощение. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.